Всем привет, катаны! С вами Мидзуки. И как и обещала, я озвучиваю фанфики победителей конкурса на самый лучший фанфик. Итак, автор этого фанфика Гордюшкина Даша. А ее фанфик называется «Украденная невеста». Ну что ж, поехали! Утро. Странно, что я проснулась раньше будильника. Лежу, думаю об Адриане, мечтаю о нашей свадьбе. Но тут будильник. Да, я встала, умылась, поела, оделась и пошла в школу. В это время у Адриана. «О нет!» — вскликнул Адриан. «До занятия осталось 5 минут!» Он быстро собрался, дал Плагу сыр, и вот суперкот направляется в сторону школы. В это время я уже сидела за партой. Сзади меня грустил Натаниэль. Я спросила: «Что-то случилось?» Мама нашла какого-то богатого парня, и родители развелись. С грустью в голосе ответил Натаниэль. Звонок. В класс в буквальном смысле влетает Адриан и быстро садится за парту. Далее день прошел без происшествий. Но как только я собиралась уйти, меня сбил с ног Натаниэль, и у него из рук выпали рисунки. Я помогла поднять и заметила, что там было нарисовано. Там была я и он в свадебных костюмах на торжестве, в общем, на свадьбе. Он извинился и пошел домой. Я, придя домой, долго о эскизах Натаниэля не думала и принялась делать домашку до ночи. А потом, уставшая, легла спать. Адриан, придя домой, завалился в постель и думал о своей леди. Но тут он услышал крики, видимо, опять Якума. Опять! Плак, я устал! Ладно, Плак, выпускай когти! Прокричал он и побежал спасать Париж. В это время я была уже на месте. Как только мы побороли злодея и стукнулись кулачками, Суперкот сказал: «Леди Баг, я тут подумал, если ты не хочешь раскрывать свою личность, не надо, я сам это сделаю». Не успела я открыть рот, передо мной уже стоял не всеми известный Суперкот, а модель Адриана Грест. «Знаешь, кот, это нечестно. Я теперь тоже должна тебе рассказать». Вот и вместо Леди Баг уже стояла Маринет. Это не то, что ты ожидал увидеть, не правда ли? И да, это не все, что ты должен знать, Адриан. Я люблю тебя. По щеке покатилась слеза, но эта любовь не взаимна. Адриан подошел ко мне, обнял и прошептал: «Я тоже люблю тебя». Мы сидели вместе и смотрели на Эйфелеву башню и разговаривали. В итоге мы разошлись по домам. Тики, я не могу поверить, что все это время любовь всей моей жизни была рядом. Радостно сказала я и в мечтах легла спать, уже находясь дома. Адриан сказал то же самое Плагу и тоже лег спать. На следующий день Натаниэля не было в школе, но этого, конечно, никто не заметил. Ведь всеми известный Адриана Грест встречался с обычной девушкой. Но Натаниэль не знал, ведь у него тоже было событие. Мама и ее новый хахаль поженились. Натаниэль рассказал все новому папе и про меня, и про мечту жениться на мне. И тогда он сказал: «У меня есть идея». И ушел. У меня есть идея. И ушел. В интернете он достал номер моих родителей и предложил сделку. Он будет спонсировать их пекарню, а я выйду замуж за Натаниэля. Долго думая, родители согласились и скорее сообщили мне. Я, чуть ли не плача, позвонила Адриану и рассказала всю историю. Он пытался уговорить моих родителей, но ничего не действовало. Оставалось только смириться. На следующий день началась подготовка к свадьбе, а я и Адриан пришли в школу очень грустные.
Но Натаниэль ничего не понимал. Мы решили не докапываться до него, но Адриан подошел и сказал ему в лицо: «Зачем? Ай, все равно!» И психанул. Натаниэль вообще в шоке, сидит и не врубается. Но придя домой, его новый отец сказал, что я хочу выйти за него замуж. А тот весь радостный сидит. На следующий день все было готово. Свадьба. Я сижу расстроенная. Натаниэль пытается меня утешить, но не получается. Я отворачиваюсь и молчу. В это время в комнате Адриана. «Нет, нет, нет, это все сон! Это не по-настоящему!» «Нет, прости, чувак, это реальность», — говорит ему Плак. «Да ты вообще молчи! И так плохо!» — кричит на него Адриан. «Почему я? За что?» Уже начинают бежать слезы. «Нет, не быть! Плак, трансформация!» И он буквально летит на торжество. Тем временем на свадьбе. Согласны ли вы, Натаниэль, взять в жены Маринет Дюпончен? Согласен. А вы, Маринет, согласны выйти замуж за Натаниэля? Только я хотела открыть рот. На стену запрыгивает суперкот и говорит: «Нет!» Хватает меня на руки и бежит прочь. Мы спрятались у Адриана дома. «Ты пришел!» Радостно сказала я. Ну как бы я мог бросить любовь всей своей жизни? И он обнял меня. В это время на свадьбе все были в шоке. Вызвали полицию и начали меня искать по всему городу, но так и не нашли. И я осталась ночевать у Адриана. Для всех случилось ужасное, для меня и Адриана прекрасное. Нового отца Натаниэля обвинили в мошенничестве. Тогда сделка была автоматически разорвана, и я со спокойной душой вернулась домой. «Ты где была? Мы так волновались! Я с вами не разговариваю!» «А хотя...» «Мам, пап, познакомьтесь, это Адриан, мой парень», — ответила я. «Я за вас так рада! Решено, больше никаких сделок!» И жили все долго и счастливо, пока о Маринет и Адриане не узнал Габриэль Агрест. Или Агрест. Итак, хочу напомнить, автор этого фанфика Гордышкина Даша. А фанфик называется «Украденная невеста». У Даши тоже есть свой канал, я оставлю ссылку в описании. Спасибо за просмотр, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на наши каналы. Всем добра и всем пока-пока!